Антон Гращенко, мені підказую, вже з нами на зв'язку. який дасть коментар? Пане Антоне, вітаю вас. Драсту дякую, що ви разом з нами так швидко відгукнулися. Ви знаєте, що бачковському дали два місяці можливість виплатити 1 мільйон 174 тисячі гривень за, за цей час для того, щоб він вийшов під спід варти. Я думаю, заплатити сьогодні. або як лікарка кроється сюпа. Пане Антоне, цікаво, тому Це що нього, для, бач... для його друзів, не проблема. Його адвокат Федоренко сказав, що таких грошей немає. Це треба їх обов'язково знайти, шукати. Він ви, якщо чули, якщо ні, то я ще раз скажу, що він апелював до того, що напевно під примусом давали свідчення ті люди, які в результаті Совершенно вірно. Я підтверждаю. Підкажіть, Підкажіть нам, будь ласка, муки детальніше совісті, муки совісті давили. І їх давило то, що вони цілий год під руководством Бачковського займають безприділом нарушенням прав граждани, вимагательства. І поэтому начальники обласних управління вчора. когда они были на коллегии, министр сказал, пожалуйста, выполните свой долг гражданина Украины и сообщите о том, какие преступления Бочковского и его заместителя Стейского здесь. И ряд начальников управления им ни сухо в дверь не вставлял. Взяли и написали то, что они считают нужным. Рассказали правду. Это только начало. Потому что дальше будут новые расследования. Исполняющий обязанности главы ДНС Зорин Шхиряк сейчас проводит дополнительные беседы и изучает документы о новых хищениях в этих вопросах. Я скажу, знаете, я думаю, что когда Бочковскому одевали наручники на руки, он думал в этот момент, а да как же быть с тендером, навеченным на 4 апреля по закупке пожарных машин на 200 миллионов гривен. Уже все договорено. Кто с этого заработает? Вот такие мысли, я думаю, могли быть у него в голове. А это один из Все доказательства, которые были предоставлены, полученные законным путем, я считаю, что суд принял взвешенное решение. Дійсно, Бачковський не вбивав людей, не розстрілив, тому сюди, якщо була можливість придивити йому обвинення зі своєю можливістю внесення залогу, я думаю, що, якщо не Бачковський, то його друзі знайдуть можливість э, внести за нього залог, а він потім, коли вийде з тюрми, блокує ряд своїх щитів, які ще не звісні слідстві, і поверне свої толпи. Антон, я мав вас запитати, власне, про про те, що буде, якщо він вийде з-під застави, а точніше з-під арешту завдяки заставі. А, чи може він втекти? Федоренко сказал, что нет. В случае, если лицо, которое внесена застава, он ее вносит. И потом э, убегает от следствия. Он объявляется в розыск. И может прятаться год, два, три, пять. Может даже жить в Москве, как Янукович и его сыновья, точнее один сын. И после этого он будет всю жизнь в розыске. Больше в Украину он не вернется. Или мы его когда-нибудь поймаем, как поймали вчера террориста в Мариуполе, убившего сотрудника милиции, переодевшегося в женского платья, когда он застрелился. Или как вчера поймали Uh, Чего убившого сотрудника СБУ в городі Узера і так далі, поэтому хоче збігати, пусть збігають, но рано чи поздно ми його найдем. Розус може бути 20 лет, 10 лет. Антона, ви э, э, так звучите надзвичайно серйозно, якщо я так можна сказати. Тобто ви впевнені в тому, що правосуддя буде працювати? А я хочу сказати наступне. Если после публічного ареста господина Бачковського на засіданні кабінета міністра, і после того, що вчора... Прокурор значит, Шевченко проявил человеколюбие в отношении Бочковского и отозвал свое подозрение, что является вообще беспрецедентным в украинской правоохранительной системе. Я по этому поводу написал сегодня обращение генпрокурора с просьбой предоставить мне статистику, сколько же таких случаев человеколюбия было проявлено со стороны прокурора, генеральной прокуратуры, да? то могу сказать, что другого пути нету. И следствие докажет все обстоятельства совершения правонарушения господина Бочковским и советским подозреваемыми. И э, это пример первого этапа очищения системы. Я могу сказать, что только можно сказать, что в среду это началась реальная большая борьба с коррупцией. А у вас есть план великий, так, -то? я так понимаю? План есть у министра, а я как народный депутат буду поддерживать все здравые начинания, все должностные государства, направленных на борьбу с коррупцией в нашей стране. Вы знаете, когда Петр Алексеевич предлагал назначить ЕРМУ, генерального прокурора. Он сказал, что Виталий Григорьевич, пожалуйста, сделайте, как советовал покойный премьер Сингапура, посадите трех своих друзей. Ну вот кажется, уже процесс пошел.